Ja. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Janna Vallabha Giri Vardhari. Gopi Janna Vallabha Giri Vardhari. Jaya Radha.
Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nichananda Shri Adaita Gadadara Shri Vasaji Gaura Bhakta Vrinda Kija Shri Sarada Krishna Gopya Gopinata Syama Kundarada Kunda Giri Govardhan Kija Vrindavana Dama Kija Mayapur Dama Kija Ganga Mai Kija Jamuna Mai Kija Tulasi Devi Kija Bhakti Devi Kija Gaura Premanande Shaya Slava Sambrav Shinsha Predani.
Shayai Slava Sambrav Sinsa Priedani. Shayai Slava Sambrav Sinsa Priedani. Shayai Slava Shri Shri Guri Gauranga Vishayai Slava Shila Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuru Militanjena Takshmai Shri Gaurave Namaha Shri Chaitanya Manobistan Stapitanjena Bhutale Swayarupa Kadamayan Dadati Swapadantikam Vancha kalpa tarubhyascha kripa sindhu bhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasaji Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Ram Ram, Hare Hare. Srimad Bhagavatam Ki Jai. So today we have a seminar. If I'm not mistaken, the title is Developing Pure Devotional Service. Cultivation of Pure Devotional Service. Сегодня семинар, который называется «Культивирование чистой преданности». So I choose a verse from the seventh canto of Srimad Bhagavatam. Чистого преданного служения. Я выбрал стих из седьмой песни Шримад Бхагаватам. So that's from the teachings of Prahlad Maharaj. Это относится к учениям Прахлады Махараджа. So Prahlad Maharaj is speaking to his friends from the school. Здесь Прахлада Махарадж говорит со своими друзьями из школы. And of course he was studying the atheist Gurukula. Он учился в атеистичной гурукуле. So of course none of these friends are devotees. И конечно там никто из его одноклассников не был преданным. They are the sons of the demons. Они были сыновьями демонов. Prahlad Maharaj is preaching to them. И все равно Прахлад Махарадж проповедовал им. So this verse is from this set of teachings. И этот стих как раз из этой части Шримад Бхагаватам. Reading from Shrimad Bhagavatam, 7th canto, chapter 7, verse 53. Итак, читаем Шримад Бхагаватам, седьмую песнь, седьмую главу под названием «Знание, полученное прохладой в лоне матери». Текст 53. Okay, so I just read one time. Tato haro bhagavati bhaktin kuruta tanavaha atma upamena sarvatra sarva bhutatmanishvare. So word for word, can we read in English? We need to read word for word. Tataha. Tataha. There. Read version. Поэтому. Haro. Haro. Господу хари. Бхагавати, Верховной Личности Бога. Бхактим, преданное служение. Курута, совершайте. Данаваха, дорогие мои друзья, сыновья демонов. Атмаупаена, подобно индивидуальному я. Сарватра, везде. Сарва-бута-атмани, тому, который находится, будучи душой и сверхдушой всех живых существ. Ишвари. Just a minute. Тому, который находится, будучи душой и сверхдушой всех живых существ. Ишваре, Верховному Господу, Верховному Повелителю. So,
переводе комментариев в Божествование Милое Эти, Милое Эсте, Ачи Бхактиведанта Свами Прабхупада. Да, Шрила Прабхупада. Да. Перевод. Дорогие мои друзья, сыновья демонов, так же благожелательно и заботливо, как вы относитесь к самим себе, служите Верховному Господу и старайтесь доставить Ему удовольствие. Он пребывает всюду, как сверхдуша всех живых существ. Перевод. Комментарий. Ой, комментарий, извините. Комментарий. Слово «атмаупамена» означает здесь «относиться к другим, как к самому себе». Разумный человек способен понять, что без преданного служения, без сознания Кришны невозможно стать счастливым. Поэтому долг каждого преданного – широко проповедовать сознание Кришны, ибо люди, не обладающие им, вынуждены все время страдать. Проповедь сознания Кришны – наилучшая благотворительная деятельность. Шри Чайтанья Махапрабху назвал ее «параупакарой» – деятельностью, приносящей подлинное благо. Заниматься параупакарой поручено прежде всего тем, кто родился в Индии в теле человека. Марата бумите хайла манусья гемма я рагема санкартара хари пара кара пара упакара. Чайтанья Чаритамрита, Адилила 9.41. Все обитатели этого мира страдают из-за того, что у них нет сознания Кришны. Поэтому Шри Чайтанья Махапрабху призвал каждого, кто родился в Индии, встать на путь сознания Кришны и достичь духовного совершенства, а потом широко проповедовать это учение, чтобы другие люди тоже обретали сознание Кришны и становились счастливыми. So we all know that 500 years ago Lord Chaitanya came to inaugurate the Sankirta movement. Мы все знаем, что 500 лет назад Господь Чайтанья пришел для того, чтобы начать движение Санкиртаны. And the Sankirtan movement is special concession for all the souls of Kali Yuga. Движение Санкиртаны – это специальная уступка для всех душ Кали Юги. Because in Kali Yuga you don't have much facility for self-realization. Поскольку в Кали Югу нет особых возможностей для самореализации. Like if you were in Satya Yuga. Если бы мы были в Сатья Югу. We would go down the street. If we would go down the street. И если бы вы шли по улице. And we would meet a lot of like perfect human, perfect beings. Вы бы по дороге. Everywhere. По дороге встречали бы повсюду множество совершенных существ. Every one of them would be able to like tell us perfectly about the absolute truth. Совершенных людей, которые могли бы вам рассказать совершенным образом абсолютную истину. And atmosphere would be so like so favorable for development that automatically would be like it would start being like then. Атмосфера была настолько благоприятная, что автоматически вы бы стали как они. Simply by vibrating the syllable on, automatically you will get all Vedic knowledge. No need for story books, just for on, automatically everything would come to your mind. Не нужно было изучать книги, просто произнося вибрацию звука ОМ, человек мог получить все ведическое знание. And because the atmosphere is so nice, he would be able to sit not just for 2 hours to chant your rounds, but for thousands of years to meditate in the absolute truth. И благодаря прекрасной атмосфере человек мог запросто медитировать не только 2 часа, но 1000 лет он мог сидеть и медитировать. So it's no wonders that like almost everybody in Satya Yuga would be almost perfect or almost perfect. Поэтому очевидно, что в Сатья Югу практически все или все были практически совершенными. The atmosphere is so favorable. Потому что атмосфера была такая благоприятная. And then we come back to our reality. И теперь мы возвращаемся в нашу реальность. It's almost the opposite. Практически противоположность полная. People are committing sinful acts everywhere. Люди на каждом шагу совершают греховную деятельность. Even if you go to Vrindavan. Даже если вы отправитесь во Вриндаван. People know so much, like so many treasures things there. Люди
Even if you go to Vrindavan, that is the most sacred place. Если даже во Вриндаване, самом сокровенном, самом святом месте, люди, people are doing like so many sinful activities. Люди занимаются греховной деятельностью очень много там. And because of all of this, the atmosphere becomes very like dense, very unfavorable for cultivation of spiritual life. Из-за этого густая неблагоприятная атмосфера сгущается, и практиковать духовную жизнь становится сложнее. These are very desperate times. Это очень отчаянное время. So, Lord Chaitanya, so because we are so unfortunate in this era. Из-за того, что мы так неудачливы в это время, в этот век. Krishna came to give us like special mercy. Кришна приходит, чтобы дать нам особую милость. So he came and broke a process that is possible to be followed even in this era where we are. Кришна пришел и дал нам процесс, который возможно, которому возможно следовать даже в этот век, в котором мы родились. So Sri Chaitanya Mahaprabhu advised that everyone, not just the ones that took birth in India, but everyone, to make his life perfect by following this process of Krishna consciousness, and also to teach others, so others can also be perfect. So Lord Chaitanya, he came to teach everybody, not just the ones that took birth in India. Господь Чайтанья учил всех, не только тех, кто принял рождение в Индии. How to make his life perfect by adopting Krishna consciousness. Как сделать жизнь совершенной, приняв сознание Кришны? And not just to make our lives perfect, but to teach others how they can also make their lives perfect. И не только довести до совершенства собственную жизнь, но научить других и других, как сделать это. And that's a very big blessing because in just few years. Но и это огромное благословение, поскольку всего за несколько лет. In those few years you can achieve what even people in Satcha Yuga can't achieve in like many thousands of years. Поскольку всего за несколько лет вы можете получить то, что даже люди Сатья Юги не могли получить за практику тысячелетней. And what's that? Тысячелетнюю практику. И что же это? Because you see, many we have in Bhagavatam description of many like pure Vaishnavas, perfect devotees. В Бхагаватам есть описание многих чистых преданных. And they are so like pure that they are able to see the Lord personally. Они настолько чисты, что они способны видеть лично Бога. And in such case, the Lord like grants them any blessings that they want. И в таких случаях Господь дает им любое благословение, которого они хотят. And you see, the Lord is the Lord. He can give you anything that you want, anything at all. Господь это Господь, он Бог, он может дать вам любое благословение, so совершенно любое. Anything that you think is desirable, that is valuable, you can ask him. И все, что вы хотите, желаете, и что вам кажется ценным, вы можете попросить его. And of course, these personalities, they have like a perfect knowledge, so they know what is valuable, what is not valuable. И у этих личностей, они обладают совершенным знанием, поэтому они, конечно, знают, что ценно, а что нет. So when they have this opportunity, what they ask the Lord? И когда они, им выдается такая возможность, чего же они просят? They don't ask anything material. Они просят ничего материального. They ask you to be engaged in his devotional service. Они просят задействовать их в чистом преданном служении ему. Because that's the most precious thing. Потому что это самое дорогое. Like when someone that is able to do to develop pure devotional pure devotional service. Если кто-то может развить чистое преданное служение. This person can purchase the Lord. Такой человек может купить Господа. Just see, like everything is in Krishna. Все в Кришне. So people desire so many material things that are just small things, like small parts of the inferior energy of the Lord. И люди хотят чего-то, какой-то маленькой частички, которая является просто мелкой деталью внешней энергии Господа. Someone that is in this pure platform of pure devotional service, he can
Like Boucher is the complete thing, the Lord himself. Но человек, который находится на уровне чистого преданного служения, он может получить полностью весь объем всего Господа. It's not even by force, it's by love. И он может это сделать даже не силой, а через любовь. So how fortunate this person is. Представьте, как удачлив такой человек. So Prabhupada tells another thing that is very important in this purport. Здесь также Шрила Прабхупада в комментарии говорит еще одну важную вещь. That the entire world is suffering for want of Krishna consciousness. Что весь мир страдает из-за недостатка, из-за того, что им не хватает сознания Кришны. And also he explains. Также он объясняет. That one can very intelligently. Что человек может очень разумно conclude that without devotional service, подвести итог, что преданное служение without becoming Krishna conscious, не без того, чтобы стать сознающим Кришну, one cannot be happy. Человек, can you read again the whole thing? One can very intelligently conclude that without devotional service, without becoming Krishna conscious, one cannot be happy. Что человек, используя свой разум, может прийти к выводу, что не став без преданного служения, без того, чтобы прийти к сознанию Кришны, человек не может быть счастливым. So, first thing is to understand that, at least theoretically. Первое, что нужно, это понять это хотя бы теоретически. That real happiness is in Krishna consciousness. Что настоящее счастье в сознании Кришны. So, as soon as you understand that, как только человек понимает это, and you start to realize this on your daily life, он начинает осознавать это, получать эту реализацию каждый день. Your next realization is that you need to teach this to others also. И следующая реализация, что вы должны учить этому также и других. Because you see, if somehow you discover the medicine that can cure all problems. Представьте себе, вы нашли лекарство, которое вылечивает от всех проблем, от всех болезней. Any kind of disease, mental or physical, can be cured by your medicine. У вас в руках такая пилюля, которая может излечить любую умственную, физическую или какую бы то ни было еще болезнь. And not only this medicine solves all the problems, it's very simple to make. Но не только она обладает таким чудодейственным воздействием, но также удивительно еще и то, что ее очень легко изготовить. So you want to teach everybody how to make this medicine and be happy. И, конечно, вы захотите научить остальных, как приготовить такое лекарство и быть счастливым. Unless you are American, of course. Конечно, если вы не американец. In this case, we won't make a big pharmacy and sales and make a lot of money. В таком случае вы откроете большую аптеку и захотите продавать это лекарство, чтобы заработать много денег. If you are not American, you probably want to just distribute this medicine so everybody can be happy. Если вы не американец, то, скорее всего, вы захотите раздавать это лекарство другим, чтобы они тоже были счастливы. Right? Правильно же? Who would do that? Кто бы сделал так? Кто бы хотел открыть этот секрет другим? Okay, чудодейственное лекарство. No Americans in the class today. А у нас сегодня здесь американцев нет. So, Krishna consciousness is like that. Вот like this medicine. Yes. Вот такой пилюлей, таким лекарством является сознание Кришны. So, it's actually the only medicine that can solve all problems. В действительности это единственное лекарство, которое может излечить все проблемы. For good. Навсегда. So, as soon as you understand this, you want to share this with others. И как только вы понимаете это, сразу же вам хочется поделиться этим с другими. And guess what? И догадайтесь. Krishna also wants this. Кришна тоже хочет этого. That's why he came as Lord Chaitanya. Поэтому он и пришел как в форме Господа Чайтани. But then you ask, but okay, if Krishna came as Lord Chaitanya, why he didn't just make the whole world Krishna conscious?
Дальше у вас может возникнуть вопрос, ну ладно, если Господь сам пришел в форме Господа Чайтаньи, почему Он тогда не превратил всех, весь мир в Хари Кришна, в сознающих Кришну? Of course he could do that, he's all powerful. Конечно, Он мог это сделать, потому что Он всемогущ. But you see, Lord Chaitanya, actually, he never left India. Но дело в том, что Господь Чайтанья никогда не уезжал из Индии. But he personally, he most of the time he was preaching just in Mayapur and then in Jagannath Puri, two cities only. И более того, он проповедовал в основном только всего в двух городах, в Джаганатапуре и в Майпуре. He did almost no preaching outside of these cities. И практически в других за пределами этих двух городов он не проповедовал. Who was doing the preaching was his devotees. Кто же проповедовал в других местах? Это его преданные. Starting from Lord Nityananda. Начиная с Господа Нитянанды. And why? Почему? Because Lord Chaitanya don't want to take the glory to himself. Потому что Господь Чайтанья не хотел забрать всю славу себе. It's like Krishna in the battle of Kurukshetra. Так же, как Кришна на поле Курукшетра. Krishna is there personally, no need for the Pandavas. He can defeat the Kurus. Кришна alone. Там лично находился. Какая была необходимость в Пандавах? Он мог победить всех один. And actually he did that with Jarasandha. А на самом деле он так и сделал с Джарасандой. Jarasandha attacked Mathura with an army of 21 Akshauhinis. Джарасандха напал на Матуру с войском 21 как по-русски Akshauhini. So it's much larger than the army of the Kurus in the battle of Kurukshetra. Это войско было намного больше, чем армия Куру на поле битвы Курукшетра. Krishna just was laughing. Кришна просто смеялся. What is this Jarasandha trying to attack Mathura? Кто этот Джарасандра, который пытается напасть, захватить Матуру? So he decided to teach Jarasandha a lesson. И он решил проучить Джарасандху. He just kind of came here, Balaram. И он сказал, ну-ка, Баларам, иди сюда. He took Balaram, he took Uddhava and a few others. Он собрал Балараму, Уддаву и нескольких других своих. Let's teach Jarasandha a lesson. И сказал, давайте-ка проучим Джарасандху. The gates of Mathura opened. Открылись ворота Матуры. And Jarasandha was hoping that a big army would come out. И Джарасандха ожидал увидеть огромную армию навстречу себе. It was just like half a dozen chariots coming. Но что он увидел? Он увидел лишь полдюжины колесниц, которые шли ему навстречу. Krishna and a few friends. Кришна с несколькими друзьями. And they devastated completely Jarasandha's army. И они вот сами без чьей-либо помощи разрушили, полностью разгромили армию Джарасанды. So Krishna don't need help. Так что Кришне помощь не нужна. But he wants, but guess what? Но угадайте. He wants to share the glory with his devotees. В чем же дело? Он просто хочет поделиться этой славой со своими преданными. That's why he wanted Arjuna to fight in Kurukshetra, not himself. Поэтому он хотел, чтобы Арджуна получил славу, победил и прославился, и он играл всего лишь роль колесничего. So Arjuna could take the glory. Чтобы Арджуна прославился. So the same thing as when Lord Chaitanya came. He don't want to take the glory by himself. Точно так же, когда Господь Чайтанья пришел, он не хотел всю славу себе забрать. He wants to engage all his devotees. Он хотел задействовать всех своих преданных. And to share with everybody. И поделиться со всеми. And especially he chose one very special devotee to take most of the glory. Он выбрал одного очень особенного преданного, которому он хотел дать большую часть славы. That's Prabhupada. Шрила Прабхупаду. And also Prabhupada didn't want to take the glory to himself. He wanted to give to others also. Шрила Прабхупада точно так же не захотел забрать всю славу себе, он хотел прославить остальных. He shared with his disciples. Он хотел прославить, он поделился со своими учениками. And now with his grand disciples and grand disciples. А теперь также он делится со своими с учениками своих учеников и так далее. And you see that the movement is expanding.
И мы видим, что это движение расширяется. After Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati, since that every generation we have more and more devotees. Начиная с Бхактисиддханты Сарасвати, мы видим, что с каждым поколением у нас больше и больше преданных. Потому что на самом деле это указание, наказ Господа Чайтанья. Чтобы каждый стал гуру и проповедовал сознание Кришны другим. And of course, when you think about guru, think like initiating guru, someone very like powerful and advanced, and oh, I can't be like them. Когда мы думаем о гуру, мы представляем себе инициирующего гуру, такую личность очень сильную, могущественную, продвинутую, возвышенную, ну и думаем, нет, я же не такой. But guru don't necessarily means that. Но гуру не всегда означает это. Guru is someone that teaches others about Krishna consciousness. Гуру это тот, кто учит других сознанию Кришны. And actually the qualification to be a guru is very simple according to Srila Prabhupada. И на самом деле то определение, которое дает Шрила Прабхупада, очень простое. You just need to repeat what you heard from perfect sources. Гуру просто должен повторять то, что он слышал из совершенных источников. There was a small girl called Sarasvati. Была такая маленькая девочка, которую звали Сарасвати. She was, if I remember correctly, daughter of Shyama Sundara and Janaki. Malati. Yeah. Она была, если я правильно помню, это дочь Шьяма. Malati and his husband, her husband. Это была дочь Матаджи Малати, Малати Девидаси и ее супруга. And she was, devotees were serving prasada in India. Преданные раздавали прасад в Индии. And she was there also serving something, I think, chapatis or. И она тоже среди преданных была, помогала им, и кажется, она раздавала чапати. Like a small child. Маленькая девочка. And she was like distributing these chapatis, and she would give chapatis to somebody. Она так делала, она вручала чапати кому-либо. Oh, you know one thing. И она говорила, знаешь что? And oh, what? И человек отвечал, что? Krishna is the supreme personality of Godhead. Она говорила, Кришна верховная личность Бога. Вот Google, person by person, saying the same thing. И вот так каждому человеку она подходила и говорила одно и то же. And Prabhupada saw that. Oh, just see. И когда Шрила Прабхупада увидел это, он сказал. Посмотрите, она же настоящая гуру. Even if she knows just a simple thing, she's repeating what she heard. И если она даже простую вещь услышала, она ее теперь знает и она ее повторяет. So this applies to us. This applies to us. Can you say again the previous phrase? Paraphrase? Мне слышно. No, I didn't say that. I just saw that she got this information, this simple information. She's repeating it. То есть она узнала эту и что эту простую информацию и повторяет ее. So this applies to us. И то же самое с нами. Because to be a preacher is actually very simple. Потому что в действительности быть проповедником довольно просто. You hear. Мы слышим, and then you repeat what you heard. И дальше повторяем то, что мы слышали. So wherever you heard, you repeat. Very simple. Поэтому все, что мы слышим, мы повторяем довольно просто. And by doing that, you can enter in this confidential lila of Lord Chaitanya. И благодаря этому мы можем вступить в эту сокровенную лилу Господа Чайтаньи. Expanding the Sankirtan movement. Расширяя движение Санкиртаны. So then we come to a few centuries later with Bhaktisila Bhaktisiddhanta Sarasvati. Если вернуться на пару веков назад во времена Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати was the first preacher that was using like a modern paraphernalia to like spread Krishna consciousness. Мы увидим, что Бхактисиддханта Сарасвати стал первым проповедником, который стал использовать современные to preach about modern paraphernalia. Он стал использовать современные
Параферналия. Ну, в общем, все, что можно было взять из современной науки и так далее, для того, чтобы проповедовать сознание Кришны. So especially he was using modern press. А в особенности он использовал современную печать. To print like thousands and thousands of books and magazines and distribute this to the public. Чтобы печатать тысячи и тысячи книг и журналов и распространять их людям. And he was engaging all his disciples on distributing this literature. И он задействовал всех своих учеников, чтобы они распространяли эту литературу. And by doing that, he was spreading Krishna consciousness all over India. Таким образом, он распространял сознание Кришны по всей Индии. And then Prabhupada was, of course, he was a disciple of Śrīla Bhaktivedanta Saraswati, so he got the formula from him. И Шрила Прабхупада, который являлся учеником Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати, принял эту формулу. And he, when he came to the, even before he came to the West, he started to do the same thing. Еще до того, даже когда он приехал на Запад, он стал делать то же самое. Like Prabhupada was the first Sankirtan devotee of ISKCON. Шрила Прабхупада был первым санкиртанщиком в ИСККОН. Even before he started ISKCON officially, he was there in India distributing back to Godhead. Еще до того, как он официально основал ИСККОН, он уже в Индии распространял журнал обратно к Богу. And later he started to distribute Shrimad Bhagavatam that he himself had written. И позже он стал распространять Шримад Бхагаватам, который он сам написал. And then when he came to the West, he started to engage his disciples on doing the same thing. А когда он приехал на Запад, он стал задействовать своих учеников в этой деятельности. And because of this, Krishna consciousness started to spread. И благодаря именно этому сознание Кришны стало распространяться. So in the 70s there was a Sankirtan party led by Tamal Krishna Maharaj. В 70-е годы была такая группа санкиртаны под предводительством Тамала Кришны Махараджа. That was like they had many buses and they would travel all around the United States distributing books. Они путешествовали по всем Соединенным Штатам на нескольких автобусах и распространяли книги. And they had many devotees, like hundreds of devotees at a point. Сотни преданных в то время были в этой группе, участвовали в этой деятельности. But at one point he asked these devotees on the group. И однажды он спросил этих преданных из группы. Okay, like who came here to Krishna consciousness through some book? Он спросил, кто из вас пришел в сознание Кришны благодаря книге Шрилы Прабхупады? And almost everybody raised their hands. И практически все подняли руки. Okay, and who came and who personally bought this book from some other devotee? И дальше он спросил, а кто из вас лично купил книгу у какого-нибудь преданного? And just like a few raised their hands. Всего несколько человек подняли руки. Like means that the rest they came because some book, but this book they didn't get from some devotee, they got like somewhere else. Это означает, что остальные все они пришли тоже благодаря книге, но эту книгу они не купили сами у преданного, а получили откуда-то еще. They got from some friends they saw in the bookshelf in their homes or whatever. Означает, что они получили ее либо от друга какого-нибудь, либо они увидели на полке у себя дома или еще как-то. And so someone else bought these books and somehow or other they came in contact with these books and they became devotees. Значит, что кто-то еще когда-то купил эту книгу и дальше просто этим преданным попалась эта книга на глаза и они стали преданными. So in the 70s was common for devotees to be like people became devotees because of books they found in the trash can or in the bench of the park or things like that. В 70-е очень часто встречались такие случаи, когда люди становились преданными, найдя книгу Шрилы Прабхупады в мусорной урне или на лавочке в парке оставленную. And Prabhupada himself he was not so concerned on like this immediate effect of the books. Шрила Прабхупада сам не очень беспокоился о немедленном воздействии книг. That like that oh the person that get the books need to become a devotee. Что тот человек, который получил книгу, должен обязательно стать преданным. He was more concerned like you saw many letters, many lectures, many
talking about Prabhupada, that he just emphasized to distribute more and more books in quantity. Во множестве лекций, книг и так далее Шрилы Прабхупады, мы видим, что он подчеркивает, что нужно просто распространять книги. Because he knew this kind of of like time and effect of the books. Потому что он знал об этом замедленном действии книги. He was comparing these books to landmines. Он сравнивал эти книги с минами в поле. Like you put a mine in the ground during the war. Во время войны мины укладывают в поле. Not that immediately someone you stop in the mine. Но не значит, что кто-то немедленно враг наступит на эту мину. But you just leave the mine there. Просто мины оставляются там, в земле. Some enemy steps on the mine and get killed. И в результате в какое-то время позже враг наступает на мину и умирает. It may take years, but eventually someone takes the mine. Но это может занять годы или много времени, но в результате мина срабатывает. So Prabhupada was comparing the books with this landmine. Шрила Прабхупада сравнивал книги с такими минами. You may plant a lot of landmines and you don't see like much immediate results. Можно посадить этих мин очень много и не видеть немедленного результата. But along that time many people start stepping these landmines. Но со временем очень многие люди наступают на эти мины. So the same time, the same thing, you start distributing many books. Таким же образом мы распространяем много книг. Not that the temple will be filled in one or two or three weeks, like. Это не означает, что храм наполнится людьми через две или три недели. But along like as times goes on, many and more people start coming from nowhere. Но со временем больше и больше людей начинают приходить из ниоткуда. Even if you like later you stop book distribution, people will continue coming because of these books that in some moment, some time you distributed. И даже если позже распространение книг остановится, все равно люди будут продолжать приходить, потому что эти книги уже были отданы разным людям. So that's the potency of Prabhupada's books. Такое могущество у книг Шрилы Прабхупады. And there is a letter from 71. Есть письмо Шрилы Прабхупады от 71 года. That Prabhupada says. Где он говорит? Distribution of books. Распространение книг. And magazine. И журналов. Is our most important activity. Это самый важный вид нашей деятельности. Without books. Без книг. Our preaching has no solid basis. У нашей проповеди нет твердой почвы. And in 72 he said. И в 72 году Шрила Прабхупада сказал. Like if someone buys one book. Если человек покупает одну книгу, his life may be turned. Его жизнь может измениться. That's the best preaching work. Это самая лучшая проповедническая деятельность. And then he said in 74. И дальше в 74 году также Шрила Прабхупада говорил. Whatever progress we have made. Какого бы прогресса мы ни достигли. Like as an institution, as a preaching movement. Речь идет о нашей организации как проповедническая. It is simple due to distributing the books. Движение. И Шрила Прабхупада продолжает. Весь прогресс, которого мы достигли, мы получили только благодаря распространению книг. So go on and not divert your mind for a moment from this. Так что продолжайте и не позволяйте вашему уму отклониться даже на минуту от этого. So Prabhupada was emphasizing so much this book distribution when he was physically present. Шрила Прабхупада настолько сильно придавал большое значение, подчеркивал важность распространения книг, когда он был физически even с нами. More than other kinds of preaching. Больше, чем даже другие любые виды проповеди. Of course he was incentivizing all kinds of preaching. Конечно, он отдавал важность и другим видам проповедям. Not that we should do just one thing and forget about everything else. Это не значит, что мы должны только одним видом заниматься и все остальное забыть. But he was always putting like stress on book distribution. He was always saying that's the main thing. Он всегда подчеркивал важность именно распространения книг и говорил, что это самое важное.
that's what we bring like permanent result. Благодаря именно этой деятельности мы получим постоянный результат. Because not just attract people, but attract the right kind of people. Потому что распространение книг не только привлекает людей, но важно, что привлекает правильных людей. People that get in contact with the philosophy and get touched by the philosophy. Те люди, которые которые знакомятся с философией, и эта философия их трогает. And like the persons that are really like have potential to become great devotees. Такие люди обладают потенциалом стать в будущем великими проповедниками. So even if you personally are not such a big preacher like you, если, that can convince others to become devotees. И если вы сами не являетесь великим проповедником, который может убеждать других, if somehow you can convince a person to take the book. Но при этом, если вы можете каким-то образом убедить человека взять книгу, then Prabhupada himself can do the preaching. Тогда Шрила Прабхупада сам проведет проповедническую работу. Well, of course, he's very expert on that. Конечно же, он большой эксперт в этом. And Prabhupada said also one time. Однажды Шрила Прабхупада сказал. But what you can do with your 3-minute preaching? Чего вы можете добиться в ваших трехминутной проповеди? Like even if you stop someone in the street, very interested, and you talk with this person 3 minutes, 5 minutes, like what can you say? Даже если вы остановите кого-то на улице, этот человек заинтересуется, вы будете с ним говорить 3-5 минут, ну что вы можете ему сказать? Like, chances are that even if this person is interested, we just enter here and go out here. Большая вероятность того, что даже если человек заинтересуется, все, что вы ему скажете, просто влетит в одно ухо и вылетит из другого. 30 minutes later he don't remember anything that you said to him. И через 30 минут он уже не будет помнить, что вы ему говорили. But Prabhupada says that if somehow you can give a book to this person reads the book, then this can really change his life. И Шрила Прабхупада говорил, что если вы можете как-то добиться того, чтобы человек взял книгу, и тогда он ее прочтет, и это может изменить его жизнь. Даже если сам этот человек не станет преданным, то эта книга попадет другому человеку, и тогда другой может стать преданным. Эти книги будут путешествовать в течение веков. Maybe 2100 something someone you get one book that you distributed now and read and become a devotee, who knows? Может, в 2100 каком-нибудь году какой-нибудь человек случайно найдет книгу, которую вы сегодня распространили, и станет преданным. So it becomes like a permanent asset. Так что это вечный вклад. The more books we distribute, more chances people have to find these books and become Krishna conscious. Чем больше книг мы распространяем, тем больше мы даем людям, люди получают шанс получить эту книгу и стать прийти в сознание Кришны. So that's a very good cause to put your energy into it. Это очень хорошая причина для того, чтобы вкладывать свою энергию в это. People put so much energy in trying to save the whales or the polar bears or things like that. Люди столько энергии тратят на то, чтобы спасти китов или полярных медведей. Why not put your energy in something that will really save people? Почему бы не вложить энергию в то, что действительно поможет и спасет людей? That will really make like a positive change in the humanity. Что-то такое, что действительно приведет к положительному изменению в человечестве. And if you do that, если вы будете это делать, you get like you cooperate with like you help to spread
the Sankirtan movement of Lord Chaitanya. И будете помогать распространять движение Санкиртны Господа Читания. Then he personally helps you also. Тогда он лично будет вам помогать. To develop your own devotional life. Развивать свою духовную жизнь. And in due time you became a pure devotee. И со временем вы станете чистым преданным. And this may be as like much earlier than you think. И это может случиться намного раньше, чем вы себе представляете. So if you have questions. Так что, если у вас есть вопросы, пожалуйста. How can we develop determination? How can we develop determination? Как развить решимость? Determination comes from realization. Решительность приходит через реализации. And realization comes from practice. А реализация приходит из практики. And by association with devotees that have this realization. А также transmit it to you. Благодаря общению с теми преданными, у которых уже есть эти реализации, этот опыт может вам передаться. Because you do something and then you start like seeing the results, you get convinced, oh, this is really good. Это работает так: вы делаете что-то, и потом вы видите результаты, и это вас убеждает, вы видите, о, да, это работает. Or you meet someone that like a red hat results, oh, yes, works, see. Или вы встречаете кого-то, кто получил такие результаты, вы наблюдаете и видите, да, работает. And also by practicing. Также благодаря практике you start to develop this relationship with Krishna. Вы начинаете развивать отношения с Кришной. Then just become something that you do because of love. И со временем это просто превращается в деятельность, которую вы занимаетесь из любви. So you love Krishna, so therefore you want to spread his glories. Вы начинаете любить Кришну, и вам хочется прославлять его, распространять славу его. You want everybody to know how Krishna is great. Чтобы все узнали, как велик Кришна. How wonderful it should be his devotee. Какой он прекрасный, как замечательно быть его преданным. So you can do distributing books. И вот это вы можете делать, распространяя книги. Can we take children to Sankirtan? I think there is some cases. Можно ли брать детей на Санкиртану? Actually, there is a interesting case for United States. Есть один очень интересный случай из США. There was like a group of devotees some temple in the early days. Была группа преданных в храме в ранние дни. And they had like a very strong Sankirtan spirit on that temple. В том храме у них был очень сильный дух Санкиртаны. And everybody was doing Sankirtan. Все занимались Санкиртаной. Like everybody, like no exception. Everybody was going out, oh, let's distribute books. Каждый без исключения. Все были в таком настроении, давайте распространять книги. And they had a dog. У них была собака. Don't know why, but they had a dog. Я не знаю, как это объяснить, And но... then someone comes over, everybody's distributing books except the dog. И кто-то понял, что мы все распространяем книги, кроме этой собаки. Like this dog is also devoted, he also needs to distribute books. Этот пес, он тоже преданный, ему тоже надо распространять книги. And then someone come with a plan to make the dog distribute books. И у кого-то родился план, как сделать так, чтобы он. They made some special bags, like because it was a big dog, so they made some bags to on this side, so they put books there. Чтобы песик тоже распространял книги. На самом деле это была большая собака, и они сделали такой ремень с двумя такими коробочками, кармашками по бокам, которые они надевали на собаку и вкладывали в эти места книги. And they put something on the top for people to put money. А сверху клали такую коробочку, куда люди могли закидывать деньги. And they put something around the neck of the dog, some writings. А на шею у собаки вешали такую табличку. Books about yoga and self-realization. Книги о йоге и самоосознании. Please take one and give a donation. Возьмите одну и пожертвуйте. And then the dog would go to people. Собака подходила к людям. Like dog, they would sit in the front of people.
like this on in front of people. Знаєте, так собаки садяться перед чоловіком. And the person would look the dog. И человек, она привлекала его внимание тем, что... And see what was written there. И человек смотрел на... обращал внимание на собаку и начинал читать, что там написано у нее на табличке. And some would take books and put money. И некоторые из них брали книги и клали пожертвования. So the books were distributed and the dog was also distributed. И таким like образом эта собака... тоже в течение всего дня ходила и распространяла книги. This dog had a name, some kind of, they give some kind of spiritual name to the dog. Преданные дали этой собаке духовное имя. And they were sending the results to the Sankirtan newsletter. И отправляли результаты в ну, вот как это называется? В списке по Санкиртане. So there was there like all the devotees and also the dogs there like some in some position of the charge. Так что эта собака занимала тоже какое-то место в этом в марафонах. Like Bhakta such and such. Такая-то такая-то Бхакта. So everybody would presume that was like a human being. Никто не мог никто не знал об этом, и все думали, ну это какой-то человек. But actually Bhakta such and such was the dog. Но на самом деле Бхакта такой-то такой-то был собакой. And actually, there is another example. Есть еще один пример. This time not with the dog, with children. Здесь уже не собака, а с ребенком. Mother Radhakunda. Пример матушки Радхакунды. She is disciple of Srila Prabhupada. Ученица Шрилы Прабхупады. And she had something 9 children. 8. And she had 8 children. У неё 8 детей. One of the most brave brave mothers in ISKCON. Это одна из самых смелых матерей ISKCON. Not one or two, 8. У неё не один или два ребёнка, а 8. Like one year, every year she would have one. Каждый год у неё рождался ребёнок. But she never stopped doing sankirtan. Но при этом она никогда не прекращала заниматься санкиртаной. So she was going to like she would put some stands, some kind of stands. Она устанавливала такой столик. And she would put books. Раскладывала на него книги. And she also would put the children there. И также клала ребенка на или детей на стол. So the children, oh, stop, please stop. Hey, и дети. Would call people. Дети, они привлекали людей, они говорили, остановитесь, подойдите. And give books to them. И они отдавали людям книги. Please take a book. Возьмите, возьмите книгу, дайте пожертвование. And people would take the books. И люди брали. And she was there also, of course, distributing books also. И она была, конечно, там же рядом, тоже распространяла книги. But anyhow, there is always some creative way to engage everybody. Так что всегда есть такой творческий подход, способ, как задействовать всех. Just need to see what works. Нужно просто посмотреть, что лучше сработает. Maybe you can go to the park, for example. Можно, например, пойти в парк. Like weekends, people go to the parks. Например, как на выходные люди ходят в парк. The whole family is there in the park. Всей семьей. So you can also go to take a walk with the children. Можно выйти со своими детьми. And also talk to people, give books. И вместе так разговаривать с людьми, раздавать книги. Family atmosphere, like вот такая relaxed atmosphere. Будет очень расслаблено, так легко, семейная атмосфера. There's always possibility. Всегда есть такая возможность. How to become a devotee? First thing is to read Prabhupada's books. Первое нужно читать книги Шрилы Прабхупады. Usually is how it starts. Обычно с этого начинается. First you read the books and then you understand a little bit about the philosophy, then very soon you start wanting to follow it. Сначала мы начинаем читать книги и начинаем понимать философию, затем нам возникает у нас желание следовать тому, что мы изучаем. And then when you start following, you start getting realization. Как, после того, как мы начинаем следовать, мы получаем реализации. You start applying what the book says in your personal life, so you start like seeing that, oh yes, it's really like this. Мы начинаем применять то, что мы прочли в книге в своей собственной жизни и видим, что действительно работает, действительно это так, это правда. And then if you keep this like
is studying the books and at the same time practicing. Если мы продолжаем в том же духе, мы изучаем книги, практикуем это. Then you get more and more realization. Мы получаем все больше реализации. And then you really like start to, how can I say, become advanced in Krishna consciousness. И тогда мы действительно продвигаемся, развиваемся в сознании Кришны. Because see, you have these two kinds of knowledge, jnana and vijnana. Есть два вида знания, jnana и vijnana. Jnana is knowledge, it's like you read a book, you decorate some verses, some sentences, this kind of knowledge. Как jnana — это знание, которое мы получаем, например, like читая книгу, теоретическое знание. Theoretical knowledge. Mm-hmm. Theoretical knowledge. Теоретическое. And you have vegan that is like kind of winged song. Mm? Winged song. Like when someone's very old, oh, like, and he have this realized knowledge, like it's called winged song. Not wisdom. Wisdom, yes. И также есть vijnana, которое можно перевести как мудрость. That is realized knowledge. Это реализованное, осознанное знание. Something that you really like, you went through and you really understand, you really applied and you really are convinced about, because like you saw working. Это то знание, в котором мы абсолютно уверены и убеждены, потому что мы видели сами, убедились, как это работает. So you read the books and you learn something, that's jnana. Когда мы читаем, просто изучаем что-то, это jnana. But when you apply and you really see it working in your own life, then it becomes vijnana. Но когда мы применяем и видим действия в своей собственной жизни, это vijnana. And if you keep doing that for a long period, this vijnana accumulates. И если мы продолжаем так действовать в долгое время, то vijnana накапливается. And then you start really living like people in the books, like all these personalities in Srimad Bhagavatam. И тогда мы начинаем жить жизнью тех личностей, о которых мы читаем в Шримад Бхагаватам. Because your intelligence starts to become like pure. Потому что наш разум начинает становиться чистым. And then you start being able to see things as they really are. И благодаря этому мы уже видим все, как оно в действительности есть. You see, this knowledge that we have in Prabhupada's books, especially in Srimad Bhagavatam. Знание, которое дается в книгах Шрилы Прабхупады, особенно в Шримад Бхагаватам. It's not like a normal knowledge, like so many material authors. Это необычное знание, которое дают нам какие-то авторы, материалистичные авторы. Like you can quote some names of Russian authors, famous Russian authors. I don't. How don't know? You studied in school. Ну, таких как, например, Толстой, Достоевский, Пушкин. Like these ones, for example. Как, например, такие. Because this is perfect knowledge. Потому что знание, данное Шрилы Прабхупады, это совершенное знание. That came from beings that are perfect, not just someone that is like us. Которое пришло от личностей совершенных, не таких, как мы. And many of these beings are not even from this planet. Многие из этих личностей даже не с этой планеты. People speculate so much about extraterrestrial lives and visitors from other planets and these things. Люди так много спекулируют о разных вот космических планетах и всяких посетителей с других планет. And then everybody speculates one thing that they are green, the other that they are gray, or they have three eyes, or one eye, or big, or small. Or... И люди фантазируют, что эти инопланетяне, пришельцы, они зеленого или голубого цвета, и у них по три глаза или что-то такое. В общем, они придумывают. But on Srimad Bhagavatam, you have information about the real extraterrestrial beings. Но в Шримад Бхагаватам есть знания о настоящих внеземных существах. And not just about what they do, where they live, and things like that. Не только это, а также где они живут, как они, чем они занимаются и так далее. But you have access to the perfect knowledge that they cultivate. И кроме того, мы в Шримад Бхагаватам получаем доступ к совершенному знанию, которое они культивируют. So, like I said, that's perfect knowledge. Как я сказал, это совершенное знание. It's knowledge that is being
apply it and test it generation after generation for millions and billions of years actually. Это знание, которое применялось и проверялось из поколения в поколение на протяжении миллионов и даже триллионов лет. So there is no fault on this knowledge. Поэтому в этом знании нет погрешности. You just need to apply it and you see how it works. Его нужно просто применять и собственными глазами видеть, как оно работает. So as you practice and your intelligence become purified, you start understanding how it is. И, соответственно, когда мы практикуем, наш разум очищается, и мы начинаем все видеть. And then you start like I said, this becomes this enters in your mind, becomes perfect knowledge. И видите в правильном свете. Это знание входит в наш ум, и мы and we become perfect knowledge. Превращается в совершенное знание. And you start thinking and acting like Sukadeva Goswami, Narada Muni and so many personalities. И тогда мы начинаем действовать, мыслить и действовать как эти великие личности, такие как Шукадева Госвами и Нарада Муни. And then very soon you will be with them in the spiritual world. И очень скоро вы просто окажетесь с ними рядом в духовном мире. А как убедить человека взять книгу Санкиртан? How to persuade a person to get a book on Sankirtan? Actually, you can't. На самом деле нельзя убедить человека. Because you see, every person is individual, so every person have he can choose. Потому что вопрос был, как убедить человека взять книгу на Санкиртане. Ответ такой, что нельзя, потому что каждый человек это личность, и он имеет право выбирать, чего он хочет. Like even when Krishna personally was present, not everybody was attracted. Даже когда Кришна лично присутствовал здесь, не каждый привлекался. Even when Lord Chaitanya personally was present, not everybody became devotee by his association. Когда Господь Чайтанья лично присутствовал здесь, не каждый, общаясь с ним, становился преданным. So everybody is independent and have free will. He can choose. Каждая личность независимая и обладает свободой выбора. So even if you make some very perfect presentation of the philosophy and so on, people still they can say no. Даже если вы идеальную презентацию проведете, представите книгу очень хорошо, то все равно человек может сказать нет. But others may say yes. А кто-то может сказать да. And also, if everybody said yes, it would not be so funny anyway. К тому же, если бы каждый вам говорил да, то было бы неинтересно. Like a movie needs to have some difficulties and struggles, so then the history becomes interesting. Как в фильме, чтобы фильм был интересным, нужно, чтобы были какие-то сложности, какая-то борьба, тогда, а то так скучно. No, to us it's just boring. В противном случае просто неинтересно смотреть. So it's like that. You present the books, you try to explain the books and present in an attractive way. Так что вы представляете книгу, рассказываете о ней, то есть таким привлекательным образом. Like the best as you can. Насколько лучше. Насколько можно лучше, на что вы способны. But you always need to have this in mind. Но всегда нужно помнить о том, that you just make an offer, like it's up to the person to decide if he wants or not. Что ваше дело просто предложить, а уже человек решит, хочет он или нет. Krishna, that's something that Krishna gave to him, like free will. Это свободу выбора, свободу воли этот человек получил от Кришны. So he can use his free will in a positive way and take the book and read the book and become a devotee. И он может использовать эту свободу воли и выбора, соглашаясь, взяв книгу и прочтя ее. Or he can just use his free will in a bad way. Или он может ее использовать негативным образом. Нет, нет, мне не надо. And what can do? Так что здесь поделать?
But like I said, the point is to learn how to present things in an attractive way, so like you can give like a better opportunity for this person. Как я сказал, важно научиться представлять книгу привлекательным образом, так чтобы дать лучшую возможность, большую возможность человеку взять, привлечься. So usually works better. Обычно лучше получается. When you don't try to make it a big thing. Когда мы не стараемся сделать из этого что-то, раздуть это все. Like if you came to a person. Если вы подошли к человеку. My dear friend, you are suffering this material world. И говорите ему: мой дорогой друг, ты страдаешь в этом мире. And not only you are suffering this life, you will suffer more in next life. Не только в этой жизни ты страдаешь, ты еще больше будешь. You are going to hell, my friend. Ты еще больше будешь страдать в следующей жизни, мой друг. But this book. Мой друг, ты знаешь, что ты прокладываешь себе путь в ад. Но эта книга, это чистое знание. Comes straight from God. Она пришла вот прям от Господа к нам. So this book will change your life. Эта книга изменит твою жизнь. Take this book. Возьми ее. The person will probably become like just like he's scared. Скорее всего, человек испугается. Difficult, improbable that the person will take the book. Не похоже, что человек возьмет, маловероятно. Just say the truth like straight away. Like если this. Вы будете вот таким образом правду ему говорить. But if you try to make it something more simple. Но если вы проще все представите. Oh, this is a nice book. Speaks about this, speaks about that. You can like learn many things. Have so many beautiful paintings inside. Вы ему скажете, что это хорошая книга, в ней рассказывается о том-то и о том-то. Здесь много красивых картинок. Вы возьмите книгу, почитайте, когда у вас будет возможность. And it's not even expensive. Она недорого стоит. You can take, you can give a donation. Недорого вам обойдется, точнее. So it becomes very easy. Вы можете взять и просто взять и дать пожертвование. Так что и таким образом все вроде бы легко получается. So the person thinks, okay, nice book. Человек it's скажет, о, хорошо, хорошая книга okay, и недорого. In my spare time. Я могу no почитать pressure. В свободное время, без всякого давления. Okay, why not? Почему бы и нет? So you make it simple. Таким образом вы все делаете просто. And also works better when you try to break even this like simple process in like simple steps. Также лучше еще получается, когда мы этот уже простой способ разбиваем еще на более простые шаги. So first you try to stop the person. Сначала мы останавливаем человека. Then you try to make the person hold the book. А дальше мы стараемся, чтобы человек взял книгу and then в руки. Make the person a little bit interested in the book. Он берет ее в руки, дальше мы пытаемся его немного заинтересовать в книге. And then you just ask a donation the person if the other steps work, the person take the book. И дальше вы просите пожертвования. Если все шаги сработали, то, скорее всего, то человек берет книгу. So just have some very simple goals. У вас каждый раз стоят такие маленькие и очень простые цели. So it becomes easier. И становится все намного проще. In Russia, usually, especially when the weather is not good, people are kind of depressed and not working, not unhappy. And so, whenever you approach a person, they say, "No, I don't need anything. I have everything I need," and like that. So, in this case, what you can do? Like I said, you how to struggle in conquer this mood. Oh, one thing that you can do is try to see like devotees that are distributing many books in the same region as you, and you start asking them, oh, "What are you saying to people? What are you doing?"
Хороший вариант – это общаться с преданными, которые в вашем месте, в вашем регионе распространяют много книг, и спрашивать у них, как вы, что вы говорите, как вы распространяете книги. И просто your own way using their ideas. И начать с того, что просто имитировать их и постепенно развивать свой собственный стиль, свой собственный способ, используя их идеи, наработки. So in the 70s it was very common for devotees to do this kind of sankirtan meetings. В 70-е годы преданные часто собирались на такие встречи санкиртанщиков. Они выбирали самых лучших сильных санкиртанщиков и отправляли их по всем храмам путешествовать. And they would do some mocking sankirtan. Mocking. И они разыгрывали сценки с санкиртаном. Like this devotee would come and stop like some like other devotees like. Этот преданный. Posing as karmis. А преданный, например, санкиртаны. Подходил к обычному, ну, к другому преданному. Это сценки такие они делали. And they would like if he was stopping someone in the street and he would like show what you say in different situations. И они разыгрывали вот эти сценки, показывая, что вот как остановить человека на улице и что ему нужно сказать. And then others would start to imitate, and then like these good ideas would be used more and more. Остальные начинали их имитировать, они вот так игры такие проводили, и в этой деятельности рождались новые идеи, которые можно было дальше использовать. Because every place is like different culture and different language, and so we need to develop some like specific things. Потому что в каждом городе. Each place, if it's different place you go. В каждом месте, куда бы вы ни отправились, отличается язык, манера говорить, слова, настроение и все остальное. And also different sankirtan devotees, they develop different styles. Также разные преданные санкиртаны развивают свой стиль. Different moods. И распространяют книги в разных настроениях. And then, for example, Vaisheshika Prabhu. Например, взять если Vaisheshika Prabhu. He's not just like very, how can I say, very bright, very like smiling and attractive. Не только он сам по себе является очень яркой личностью, он харизматичный, такой светлый и лучезарный. And but he is also extremely clever. Он также еще является удивительно умным человеком. And he understands people very well. Он очень хорошо понимает людей. So he can present the books in a very simple and attractive way. Он представляет книгу очень простым и привлекательным способом. But it's like, for example, for me don't work. Но, например, у меня так не получается. I try to say the same things that he says, it's just like ridiculous. Если я пытаюсь сказать то же самое, что делает он, что говорит он, это выглядит вообще глупо. I don't have the same mood, like I don't have the other qualities that he has. У меня мое настроение другое, у меня нет тех качеств, которые есть у него. Like harmony, for example. Например, взять гармонь. What's here today? Is Niranjana Swami, for example, playing harmonium? Например, вот знаете, как Niranjana Swami играет на гармонии? He have a special mood. Он and it's very beautiful. В особом, очень красивом настроении играет на гармонии. But if you have a different mood and you try to just imitate what he's playing, don't sound so nice. Но человек в другом настроении, имитирующий как игру Niranjana Swami, не получит того же результата, but будет не так хорошо. But when you see someone that have a similar mood to you, then you can like learn from this person and like fits. Но когда вы видите, что вот ваше настроение похоже на настроение того другого преданного, то вы можете учиться у него, и его методы вам подойдут. Если настроение похоже, то можно учиться у этого человека и дальше уже совершенствоваться, оттачивать это умение, и тогда все сработает. So if you start having contacts with different sankirtan devotees with different moods.
И можно развивать отношения с разными преданными, с санкиртанщиками в разных настроениях. And you start, like, testing different things that they do. И перенимать и тестировать разные, то есть настроения и умения каждого из них. Then you start, you start finding many things that work for you personally. И вы начнете замечать, что вы начнете отсеивать, выбирать то, что вам подходит, и вы узнаете много нового. Maybe you can organize this kind of meeting here. I think it would be very nice. Мне кажется, может быть, вы могли бы здесь такие собрания проводить. Get some, у вас могло бы очень хорошо получиться. You can get like the more experienced Sankirtan devotees from this yatra to do this kind of stage at Sankirtan to show others. Вы можете попросить пригласить преданных этой ятры, которые более опытные, успешны в санкиртане, делать такие, ну, организовывать это. And maybe also invite some devotees from other yatras that they can also come here and you can разыгрывать такие сценки с целью тренировки преданных на санкиртану и, может быть, кого-то еще приглашать с других мест. Also, if you go to YouTube, you look for book distribution. Также, если вы зайдете в YouTube и забьете распространение книг, you can find some videos of devotees from all around the world, how they distribute books. You can also вы найдете много видео преданных, которые распространяют книги по всему миру и выкладывают туда всякие интересные вещи. You see some good idea, oh, maybe I can also try that. You try, if it works, you continue doing it. Вы можете многому там научиться, вы увидите что-то, о, а может быть, мне это попробовать. Вы пробуете и применяете, у вас получается, и отлично все. Thank you. So, it's already like уже 7. 1 hour and 20 or something. Да, уже 7:26. Так что, or if someone have some urgent question, если ни у кого and the others agree, срочного, listening also. Если все согласны послушать еще какой-то, если срочный у кого-то вопрос есть, если нет, то мы закончим. Важный вопрос? Если есть время, то можно. Ну, давайте последний. Let's ask last question. Okay. Да, последний вопрос. А как очистить свой мотив, чтобы не желать, ну, чтобы тебя хвалили, как бы, и как почувствовать сострадание к людям? How to purify your mind from desire that to get appreciation from others? Purify your, how to purify your mind from desire to get appreciation from others, and how to develop compassion to others. This also came with practice. Это также приходит с практикой. I was speaking the other day in the apartment. Недавно, на днях я говорил, как раз давал лекцию на Махате по Санкиртане. But Lord Kapila explains that there are four classes of devotional service. Что Господь Капила объясняет, говорит о том, что есть четыре вида преданного служения. So first, like the lowest is devotional service contaminated by the modes of darkness. Самое низкий уровень — это когда преданное служение осквернено гуной невежества. So this kind of devotional service is made in like in angry or with some kind of revengeful mentality. Это то служение, которое выполняется со злобой какой-то, например, или когда мы хотим кому-то отомстить или что-то такое. Of course, like, and then you have more devotional service contaminated by the mode of passion. Есть преданное служение, осквернённое гуной страсти. That's characterized by this tendency of wanting to receive recognition, wanting to achieve some kind of position or prestige and so on. Оно характеризуется тем, что человек
совершая преданное служение в Гуньстрасте, хочет добиться признания, какого-то положения, какое-то место занять. Выше идет преданное служение в Гуне благости. Where you don't want anything from that, but you want liberation. You want to like go out of this world. Когда единственное, чего человек хочет, want to escape this material world that is full of miseries. Избежать, убежать, уйти из этого мира, материального мира, полного несчастья и страданий, и получить освобождение. Then, like, you don't desire anything material, but you still desire, you still have this desire of like going to Krishna's abode. В данном случае человек не желает чего-то материального, но у него остается желание отправиться в обитель Кришны. So you still want something. Это значит, что он как бы все равно что-то хочет в ответ за свое служение. And then you have completely pure devotional service, uncontaminated. И самое высшее – это полностью чистое, неоскверненное преданное служение. Where you just want to please Krishna, you just love Krishna and you want to please Him. Когда преданный просто единственное, чего он хочет, это удовлетворить Кришну. Он любит Кришну и хочет просто сделать ему приятное. Of course, that's the first class. That's the topmost. Конечно, это самый высший пилотаж. But of course, not everybody starts on that platform. Actually, nobody starts on that platform. Конечно, не все начинают с этого уровня. На самом деле, никто не начинает с этого уровня. You always start on some of the other three platforms, and from that you start like purifying and going up until you can get to this topmost platform. Человек берет начало всегда в своем преданном служении с одной из трех нижних ступеней, и дальше развивается, доходит до чистого преданного служения. Platform you are right now, the means to go up is devotional service itself. На каком бы уровне вы сейчас ни находились, способ, благодаря которому вы можете подниматься по ступенькам выше, это само преданное служение. Because even in this three lower class, with contaminated by darkness, by passion, or by goodness. В этих трех нижних уровнях преданное служение, оскверненное невежеством, страстью и благостью. Even if it's not completely pure. Хотя преданное служение здесь на этих уровнях и не полностью чисто. It is still devotional service and it's still pleasing to Krishna. Все равно оно остается преданным служением и оно доставляет удовольствие, приятно Кришне. And it's still purifying. И оно также очищает нас. So if you continue practicing, you get purified and more purified, and you go up. И если мы продолжаем практиковать, мы очищаемся, очищаемся больше и больше, и дальше. And you go up. И возвышаемся. Niranjana Maharaj was speaking about this yesterday and today morning. Как раз Ниранджана Махарадж говорил об этом вчера и сегодня утром. About this quality of patience. О таком качестве, как терпение. Not that you came to the temple and you become pure devotee immediately. Не так, что вы пришли в храм и сразу же стали чистым преданным. It's a gradual process. Это постепенный процесс. So the main thing is to keep practicing it, and then little by little you get better, you go up. И так самое главное продолжать практиковать, и постепенно мы возвышаемся. Another thing is the intensity on which you practice. Также важна интенсивность, с которой мы практикуем. The more intensively you practice, quicker you get the result. Чем более интенсивно практикуем, тем больше результат мы получаем, быстрее получаем результат. More or less like a diet. Это похоже на диету. You can do a kind of light diet. Можно сидеть на такой легкой диете. That's not so difficult. Которая не очень сложна. Or you can do a more strict diet that is harder but gives you faster result. А можно сесть на более строгую диету, которую выдерживать более трудно, но результат будет быстрее. But like of course if the diet is too difficult then you can't follow, then what's the point? Но в то же время, если диета очень тяжелая, то вы не сможете просто следовать ей, тогда какой смысл теряется? You need to find some balance, something that you can follow. Нужно найти баланс,
такой, которому вы сможете следовать, поддерживать. And then if you keep following that for, like, for a long period, then you get the result that you want. Если вы сможете поддерживать этот баланс в течение долгого времени, то вы придете в результате к тому, чего... Devotional service is kind of similar in this sense. Можно преданное служение в этом смысле сравнить с этим примером. There is, we have examples of some devotees that can do like amazing things. Есть примеры преданных, которые совершают удивительнейшие аскезы. You see, Bhaktitirtha Maharaj, for example. Например, взять Бхактитирту Махараджа. During most of his devotional life. Большую часть своей духовной жизни. He was doing austerities that is like not normal human beings can do. Он совершал такие аскезы, которые обычное живое существо не способно совершить. Not only he was doing so much service, like 24 hours engaged at doing different things. Он не только совершал необъятное количество преданного служения 24 часа в сутки. But he was also sleeping very little and eating very little. Но также он спал крайне мало и ел очень мало. Nobody knows exactly how much he was sleeping when he was brahmachari. Никто точно не знает, сколько он спал, когда он был brahmachari. Because when everybody was going to sleep, he was still wake up like chanting japa or doing something else. Потому что когда все шли спать, он все еще занимался чем-то, каким-то служением или повторял джапу. And when everybody was waking up, he was there already, like dhoti, kurta, showered and like ready doing something. И а когда преданные просыпались, он уже был свежим после душа, да, готовым к дню, наполненным служением, уже одетым в доти с тилакой. And for some periods he was eating one apple and six almonds a day. Некоторые периоды своей жизни он ел, все, что он ел в течение дня, это яблоко и шесть миндаль. In others he was eating four carrots. Миндальных орешков. А в другое время он в течение дня мог съесть только, он ел в течение какого-то периода за день только шесть морковок. I don't know. I don't think there is some scientific explanation how a human being can survive with so little food. Я не думаю, что есть какое-то научное объяснение тому, как человек может выжить, принимая так мало пищи. But anyhow, he was doing that somehow. Так или иначе, он как-то это делал. He became Bhaktitirtha Swami. И он стал Бхактитиртхой Свами. Very quickly he became. Очень быстро. Got elevated to a very high platform. Очень быстро он возвысился на очень высокую платформу. Of course, we can't imitate this kind of thing. Конечно, мы не можем имитировать такое. For how long you can like continue your devotional practices if you just eat one apple and four almonds a day? Как долго вы сможете продолжать свое преданное служение, принимая в день только одно яблоко и четыре миндальных орешка? Like even if you can do that, you can maintain that. Даже если вы сможете это делать. You will be completely useless. Oh, I'm so hungry, I'm suffering. Вы будете полностью бесполезны, вы будете страдать. You will not be able to do any practical service. И не сможете выполнять никакое практическое служение. Well, anyhow, but there is some things that you can do. Но есть что-то, что вы можете делать. Например, you can follow Ekadasi, for example, that's a red austerity. Например, вы можете соблюдать Экадаши, это тоже аскеза. Not so difficult. И не такая сложная. Or you can fast on like appearance days. Можно поститься в дни явлений Господа. Like Gaura Purnima, Jamasami, Narishinha Chaturdasi, all these important days. Во все эти важные дни Джанмаштами, Гор Пранима и так далее. No, it's not so difficult because it's just for one day. After that, you can eat as much as you like. Это не так сложно, потому что это всего один день, и после этого вы знаете, что вы можете наесться вдоволь. And you can also chant your rounds every day. Also not so difficult. Вы можете повторять свои круги каждый день. Это не сложно.
You can also follow the four principles, that is also austerity. Ви також можете слідувати чотирьом регулюючим принципам. Це теж аскеза. And you can study the books 1-2 hours a day, this is also austerity. Ви можете изучать книги Шрилы Прабхупады 1 или 2 часа в день, це також аскеза. And of course these things are not so difficult as living on 4 carrots a day. Конечно, все это намного легче, чем жить, принимая просто только 4 моркови в день. But still you get the results. Но все равно при этом вы получаете результат. If you keep doing these things, eventually you will be a pure devotee. Если вы будете продолжать делать это, вы придете, вы в результате станете чистым преданным. It's just a matter of time. Это вопрос времени только лишь. You have this history about the turtle and the rabbit. Есть история о черепахе и зайце. No? Черепахи и кролики. Okay, anyhow, is famous in other parts of the world. Yes, you know? Ah, yes, it's famous, I don't know. But you have a race between the turtle and the rabbit. Когда соревновались черепаха и кролик. And the rabbit, of course, is much quicker than the turtle. Конечно, кролик намного быстрее передвигается, чем... But still the turtle won the race. Но черепаха, тем не менее, выиграла. Because the turtle, like the rabbit was running a little bit and then stopping to do something else. Кролик в страсти был. Он бежал, пробегал какой-то период и потом останавливался, чтобы что-то еще сделать. Он очень быстрый был, но в то же время он не так серьезно воспринимал соревнования. Он был не отличался постоянством. No good sadhana. Нехорошая у него садхана была, не сильно. But the turtle was just going on. А черепашка, она уверенной походкой шла к своей цели. The pace was lower, but she was going on like non-stop. Она шла медленно, но при этом двигалась безостановочно. And then the turtle got there first. И пришла первая. If you can be a rabbit and go very fast to the finish line, Krishna prema, that's good. Если вы такой кролик, который может бежать безостановочно и в результате получить Кришна прему, супер. If you are not so fast as a rabbit, you are more like a turtle, but you still are determined and you also go without stopping, that's also very nice. А если вы больше похожи на черепашку, и просто двигаетесь в своем темпе, но уверенно, твердо, решительно, безостановочно, то это тоже очень хорошо. But if you want to be like the lazy rabbit, that's not good. Если вы хотите быть похожим на ленивого кролика, то это не очень хорошо. Like you run very fast for 200 meters and then stop for 2 weeks. 200 метров пробежать с большой скоростью, а потом на 2 недели сделать передышку, then there's not much gain. То многого таким образом не достичь. Задача такая, что нужно, с какой бы мы скоростью ни двигались, нужно продолжать двигаться, и в результате мы придем к цели. Hare Krishna. Hare Krishna. Спасибо, дорогие преданные. Hare Krishna. Шрила Прабхупада ки джай. Дорогие преданные, завтра в это же время будет вторая лекция по этой теме в 6 часов.